Я прошу Тебя, Господь, возьми наши сердца сейчас и в это время говори нашим сердцам. Говори, Господь. Вскрывай то, что мы, может быть, не замечали, не знали, не обращали на это внимания. Господь, я прошу Тебя, то, что в темноте, пусть выйдет на свет. И я прошу Тебя, соверши свою работу, Дух Святой, в наших сердцах. Благослови сегодня каждое сердце, которое здесь, которое будет смотреть нас в записи. Господь, благослови нас и принеси свое исцеление, принеси свою свободу в эту сферу нашей жизни. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Друзья, кому знакомо чувство зависти? Спасибо, честные люди. Вам знакомо чувство зависти? Скажите, а как оно вообще выглядит? Как вы можете просто характеризовать, что такое зависть? Константин. Ты хочешь отомстить и иметь больше, чем другой. Не смейтесь. Когда я начну просто цитировать на самом деле, что такое зависть, вы удивитесь. Это очень серьезные вещи. Спасибо, Константин. И еще. Чего желание? Ну что, желание? У меня есть куча желаний, они нельзя назвать завистью. Желание чего? Желание чужого. Не просто чужого. Потому что у кого-то кто-то в зависимости. Ты говоришь, ой, я хочу быть тоже в зависимости. Нет, я думаю, желание чего? Ценного, хорошего. Иметь больше, чем у другого хорошего. Я ж записываю имена просто, запоминаю, кто что говорит. Я ж понимаю просто, что в сердце внутри. Незадоволення тим, чим насолоджується друга людина. Извини, просто руки подняли просто. Да. Потеря мира. Угу. Обида, что у тебя нет этого. Фізично важко дихати. Душно! Хорошо. Мы включили эти... У нас включен вытяжка. Сейчас будет легче. Сейчас легче будет. Аллилуйя. Хорошо. Ну. Дышать трудно. Она просто сказала литературно, а ты просто сказал, жаба давит просто, смотря на то, что у других есть, а у меня нету. И они так получают, так вот. Интересная тоже мысль. Хорошо. Ну, я понимаю, что вы будете сейчас рождать определенные откровения в вашей жизни, да? Но давайте дадим, я хочу дать определение, что такое зависть, хорошо? Есть, можно найти в Википедии, по словарям, то есть это вы. Я упрощу некоторые моменты вам, хорошо? Но вы можете тоже это... Значит, по Далю, зависть – это досада по чужом добре или благе. Это досада по чужом добре или благе. Завидовать значит жалеть, что у самого нет того, что есть у другого. Желание иметь то, что есть у другого. Неудовольствие, досада, расстройство при виде чужого счастья.
и удовольствие, никто не сказал, в его несчастье. Можно, в принципе, и закончить проповедь просто. Но я хотел бы поговорить об этом сегодня. Хорошо? Хочу поговорить об этом пороке или грехе. Это зависть. Знаете, в православии и у католиков есть понимание 7 смертных грехов или пороков. Это гордыня, гордость, жадность, гнев, зависть, похоть или блуд, чревоугодие и лень. 7, а можно еще тише сделать просто, пожалуйста. Просто фоном пустите так вот. Вот так, хорошо, да. То есть 7 смертных пороков или грехов, которые признают католическая церковь и православная церковь. Это гордыня, жадность, гнев, зависть, похоть, чревоугодие и лень. Кстати, к этим смертным порокам есть противоядие, я бы сказал так. Знаете, просто 7 добродетелей, которые как бы аннулируют это все. Это то, что мы должны, чем мы должны противостоять и что мы должны культивировать в своей жизни. Гордости, что на самом деле можно противостоять? Смирение. Гордость, мы должны смирение. Жадность, щедрость или благотворительность. Гнев, терпение и сдержанность. Зависть, доброта, благодарность и любовь. Похоть или блуд, целомудрие или обуздание мыслей. Чревоугодие, обжорство, ненасытимость, умеренность. Умеренность. И лень, трудолюбие. Трудолюбие. Вот. И мы говорим сегодня о зависти. Кстати, Исход, 20 глава, 17 стих. Давайте мы откроем сейчас, выведем это. Одна из 10 заповедей гласит так. Последняя заповедь, которую Господь дал народу израильскому, людям, которые вступили в завет с Ним. Что там написано? «Не желай дома ближнего твоего, не желай жены ближнего твоего, ни раба его, ни рабыни его, ни вола его». То есть ничего то, что он производит, то есть ничего то, что он делает, то, над чем он трудится, его бизнес. То есть не желай, ни осла его, ни машины его. Не желай. Ничего, что у ближнего твоего, не желай. Ничего, что у ближнего твоего, не желай. Библия так много говорит на самом деле о зависти. Притчи, 14 глава, 30 стих, вторая половина стиха. Вы знаете, многие цитируют это местописание. Там написано, что зависть – это гниль для костей. Это гниль для костей. Это значит, что человек, который завидует, он начинает гнить изнутри. И не просто это эмоциональное такое гниение, знаете, а это также может и физическое гниение. И я скажу вам, друзья, из опыта служения в освобождении, если у кого-то есть проблемы с костями, с опорно-двигательной системой, то есть это не всегда так, но если у вас есть, и эти проблемы есть, то проверьте себя на предмет зависти. Когда вы завидовали, когда это сильно вас доставало, это может быть проблемой. Это может быть проблемой. Потому что Библия говорит, что зависть – это гниль для костей. Страдает опорно-двигательная система, страдает кости, скелет. Это я не говорю, что все то проблемы с костями, скелетом – это от зависти. Нет, есть другие моменты. Но если это есть, то хорошо было бы просканировать себя и прийти к Господу и сказать: Господь, есть ли
проблема у меня? Была ли проблема, что я лишался сна, лишался чего-то там или другого, что у меня и это. И тогда мы можем что? Прийти к Господу, покаяться в этом грехе и попросить, чтобы Бог освободил и исцелил нас. Мгм. Хорошо. И я скажу вам из жизненного опыта, что там, где присутствует зависть, там всегда будут присутствовать ссоры и разделение людей. Зависть всегда производит споры и разделения между людьми, недовольство. Я заметил, что когда люди находятся на одном социальном уровне, как в финансах или человеческих жизненных отношениях, то все между ними как бы ровно, хорошо. Они дружат, общаются, делятся тем малым, что имеют. Но как только кто-то пошел вверх или удачно начало складываться в жизни, начинаются трения, обвинения, подозрения, нападки. И в итоге то, что считалось дружбой, превратилось во вражду и ненависть. Моя супруга однажды, дружила с одной девочкой. И вот они закончили школу, они были такие подруги, не разлей вода. Я знаю, потому что мы учились в одном классе. И вот они решили поступать вместе, как подруги, в одно учебное заведение, в институт. И вот Алина поступила, а подруга не поступила. И вы знаете, что произошло? В один момент дружба прекратилась. В один момент дружба прекратилась. Казалось бы. И они были вровень шли. Но так получилось, что она на экзамене сдала успешнее, чем ее подруга. И дружба прекратилась. И давайте мы откроем Иакова 3 глава. Иакова 3 глава. Я хочу прочитать это место Писания. С 13 стиха. «Мудр ли и разумен кто из вас? Докажи это на самом деле добрым поведением с мудрой кротостью. Но если в вашем сердце вы имеете горькую зависть, зависть всегда будет отдавать горечью, друзья. Такой горький присмак, такой горький вкус. И на основании Евреям 12 глава, там написано, что этот горький корень, он может осквернять многих. То есть зависть сама по себе, знаете, она рождается внутри, но она не будет сидеть молча внутри. Зависть, она не просто дает горечь внутри самого человека, но она обязательно начнет выдавать горечь наружу и осквернять, и распространять, дискредитировать, опускать репутацию того человека, которому завидует. Послушайте меня, это очень серьезная вещь. Если вы видите, что кто-то начинает опускать репутацию другого человека, то, скорее всего, горький корень внутри него. И одной из причин это может быть зависть. Одной из причин это может быть зависть. Она не будет сидеть внутри тихо. Горький корень будет осквернять, будет просто распространять худую молву, сплетни, подозрения и так далее и тому подобное. И написано, что зависть и сварливость, но если в вашем сердце вы имеете горькую зависть и сварливость, то есть это обязательно приведет к спорам, несогласиям, каким-то конфликтам. Понимаете, зависть, она начнет конфликтовать. То написано, это не есть мудрость, нисходящая свыше, но земная, душевная и даже бесовская.
То есть, если мы не разбираемся с завистью внутри себя, то, скорее всего, этот порок станет одержимостью, болезнью, хроническим, демоническим заболеванием. И ты не можешь сам освободиться от этого. Ибо где зависть и сварливость, там что? Там неустройство и все плохое. Вы понимаете? Вообще удивительно. Там, где есть зависть и сварливость, там будет, не будет устройства. Невозможно с завистливым человеком договориться. Объяснить ему что-то невозможно. Если у него щелкнуло, и он начинает завидовать, он начинает просто опускать твою репутацию, он начинает разносить худую молву, он начинает просто, ничего хорошего не выйдет. Ты не договоришься с завистливым человеком. Ты не договоришься с ним, ты не объяснишь ему ничего, он даже слушать тебя не будет. Но мудрость, сходящая свыше, во-первых, чиста, потом мирна. То есть люди завистливые фактически не имеют или лишают себя божественной мудрости. Но мудрость, сходящая свыше, во-первых, чиста, потом мирна, скромна, послушлива, полна милосердия и добрых плодов, беспристрастна и нелицемерна. Плод же правды в мире сеется у тех, которые хранят мир. Завистливые люди всегда будут конфликтовать. Люди, свободные от зависти, миролюбивы. Они будут искать мира. Они будут искать мира. Угу. Где зависть и сварливость, там неустройство, беспорядок и все плохое. Давайте мы откроем еще Галатам 5 главу. Галатам. Я говорил, друзья, что есть очень масса мест Писаний, где Библия говорит о зависти. Но я не буду все места Писания, говорю, это на неделю затянется. Но мы прочитаем с 19 по 21 стих. Дела плоти известны, они суть, прелюбодеяние. И поймите, это все пишется верующим людям, христианам. Это людям церкви пишется. Дела плоти известны, они суть, прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Предваряю вас или предупреждаю вас, как и прежде предупреждал, что поступающие так Царства Божьего не наследуют. Здесь идет перечисление дел плоти, греховных желаний. И одно из них – это зависть. И серьезность заключается в том, что если мы со всем этим не разбираемся и попускаем всему этому в нашей жизни быть, не акцентируем на это внимание, то, скорее всего, мы не попадем в Царство Божье. При всем том, что мы можем ходить в церковь, мы можем тут поднимать руки, молиться, но если Дух Божий, если Господь поднимает какие-то вещи внутри нас, и мы с этим не миримся, или наоборот, миримся с этим, не разбираемся с этим, то, друзья, Библия говорит, что люди, которые это продолжают делать и не разбираться это в своей жизни, то Царство Божьего они не будут наследовать. Я думаю, что это серьезно. Это серьезно. И смотрите, 24 стих. Но те, которые Христовы, или те, которые принадлежат на самом деле Христу, распяли плоть со страстями и похотями. То есть убили, разделались, расправились с этими злыми желаниями. Это то, что Бог хочет, чтобы мы делали в своей жизни. Не соглашались с чертами характера, который пришел к нам еще или остался от ветхой жизни. Но 26 стих также говорит, не будем тщеславиться, друг друга раздражать, друг другу в церкви. Вы представляете? Друг другу в церкви завидовать.
Как так может быть в церкви завидовать? Не будем тщеславиться. Вообще, друзья, знаете, слово тщеславие – это не только превозноситься над другим, это также имеет значение склонность изображать из себя жертву. У тщеславия, слова тщеславие, есть два значения. Первое – превозноситься над кем-то, а второе – это изображать из себя жертву. И это чувство очень часто присуще завистливым людям. Я бедный, я не там родился, не те родители, не та страна. То есть куча оправданий. Вы понимаете? Это синдром жертвы. И я скажу вам, друзья, так как ты служишь людям, и разные люди проходят, множество людей проходят, знаете, из опыта я увидел, что среди бедных и нуждающихся больше завистливых людей, чем среди успешных и преуспевающих. Удивительно просто. Среди бедных и нуждающихся завистливых людей больше, чем среди успешных и преуспевающих. То есть там тоже есть свои завистливые вещи. Но я говорю, что если взять в процентном соотношении, то бедные и нуждающиеся их больше, чем те, кто преуспевает. Вы знаете, что завистливых раздражают успешные, преуспевающие и процветающие люди. Я не говорю только о финансах. Я говорю устройство в семье, дети, жизнь вообще. Все нормально, все складывается, понимаете? А если ты в злыднях, то у тебя начинается просто что-то поднимается, и ты где-то на каком-то подсознательном уровне ты начинаешь ненавидеть тех, у кого все хорошо. Это зависть. Это зависть. И я скажу вам, зависть, она идет вместе с нищенским мышлением. Люди с нищенским мышлением, с мышлением нищеты, никогда в своей жизни не будут процветать, преуспевать и быть благословенными. Это очень важно, друзья. Никогда не будут. Для того, чтобы узнать, какое у меня мышление, просто вы должны понимать, мышление преуспевающего человека – это радость за успех других и желание учиться успехам других. Это радость. Когда ты видишь, что у кого-то что-то получается, внутри тебя радость. И твое желание, слушай, как у тебя получилось? А помолись за меня, а расскажи, ты можешь рассказать. И ты хочешь учиться у этих людей. Знаете, в начале 2000-х один пастор, мой знакомый, позвонил ко мне, и мы просто начали разговаривать с ним, и он говорит, ты знаешь, Бог благословил меня, я купил новую машину. Говорю, серьезно? Класс. А что за машина? Говорит, джип. Вы знаете, в начале 2000-х, у пастора джип. И я говорю, вау, классно, супер, я так рад за тебя. Я так рад за тебя. А он говорит, ты что, серьезно рад? Я говорю, да, я рад за тебя. Нет, ты серьезно рад за меня? Я говорю, я не понял, а что за вопрос? Говорю, конечно, рад. Говорю, ты знаешь, а он из другого города. Ты знаешь, говорит, я приехал на Пасторское. Говорит, сидят пастора, я приехал, и я решил поделиться радостью. Я говорю, братья, у меня новая машина.
У меня джип. Топор можно было вешать. Тишина. Никто не сказал: слава Богу, брат, за тебя. Мы так счастливы. Слушай, дай покататься, дай прокатиться, дай посидеть в машине. Слушай, дай вообще, знаешь, потому что, в начале 2000-х, говорит, никто не был счастлив. Вы думаете, пастора лишены зависти?